Сегодняшний ролик – это отзыв на 4-ю книгу проекта «Ветер». Называется «Плаха. Прикладное самопознание в психологии личной безопасности». Вот так вот. Вот задняя обложка чудесная. Сидит барышня на пеньке, а внизу две головы. У барышни вместо пилочки для ногтей топор. Почему так? В этой книге проскакивает такой термин, как психологическое обезглавливание. Своеобразная вещь. Первое. Она, конечно, чуть посложнее, в том плане, что вторая часть книги уже подана, если уж не 100% научно, в терминологии и так далее. То есть она уже написана человеком с образованием, да? Особых заметок я себе не сделал. Вот я начал было делать, видите, вот так вот начал писать. Я варварски подхожу, я уже показывал, да, к книгам. Они у меня там вечно исчерканные чем-то. Вот я так. Эта книга у меня ручка исчеркнута, наверное, вам видно, да? Вот, я тут ставлю восклицательные знаки. Вау, нашел, понял это слово, там, разобрал в гугле, да? Ставлю себе восклицательные знаки, как говорится, поддерживаю свою эту самооценку. Да? Сначала я как бы так писал, пока читал, писал, что вот здесь важное такое, важное такое, важное такое. А потом просто сделал, вот видите, в углу последнее словосочетание, я его рамочкой отодвинул и больше уже пометок никаких не делал. Тем более, что данная книга в себе содержит, такие компрометирующие вопросы, их собрали в форме, вот, знаете, вот не вот эту я вам сейчас покажу, а вот так вот, видите, упражнение вот так вот, знаете. Самая главная такая вот идея этой практической части, она заключается в том, чтобы, не обманывая самого себя, ответить вот на эти самые упражнения. И, соответственно, если вы, начинаете себя подлавливать по теме, что, надо как-то правильно ответить. Если вы все еще на это отвечаете как на кроссворд, вроде как надо же правильно ответить. А зачем правильно? Чтобы тебе 5 поставили, чтобы выглядеть хорошо в своих собственных глазах. То есть, если вы сами себе не говорите неправду, то если вы это еще не можете делать, не научились, не махнули рукой и сами себя продолжаете обманывать, то эта книжка может, наверное, взбесить больше, чем все остальные, да? Все остальные, все предыдущие книги. Она может взбесить, она может, как говорится, так, самомнение немного приопустить куда-нибудь там, а может быть, это самомнение на каком-то упражнении подскользнется и упадет в район как-то плинтуса сначала, а может быть, сорвется куда-нибудь и вообще полетит по некоторым вопросам куда-нибудь на уровень городской канализации. Такая своеобразная тема. Значит, автоматически в книге есть некий практикум. Да? Раз есть упражнение, значит, я вам так и говорю. В книге есть практикум. Что я могу сказать сразу по практикуму? Однажды мне довелось учиться в военном училище. Славься Отечество, я в нем доучился. Я сразу вспомнил, что у нас там тоже была военная психология. Я вспомнил учебник, даже как-то попытался его найти в интернете, вспомнить о чем. И для себя понял, действительно, какие-то такие базовые основы, да, там все эти рефлексы, там, все эти кто они, сангвиники, холерики, там, такие вот самые простые вещи там есть, соответственно, там, коллектив, да, как себя человек там вроде как должен в экстремальной обстановке, но вся эта базовая, научно описанная информация, как я теперь понимаю после прочтения этой книги, она недостаточна. При всем при том, что во всех военных училищах, особенно вот этих конебалетных, во всех это пехота, там наверное, у нас еще по инерции, а теперь уже будут где-то преподавать полковники со свежим военным, так сказать, боевым опытом. Все равно как-то там пытаются что-то рассказать, донести, такое практическое. Но я теперь понимаю, что там не хватает практической информации, которая здесь подана. Информация, с которой нужно бы самоопределиться,
как минимум будущему офицеру в самом военном училище. Это я такой сам свой вывод сделал. Вот. Я считаю, что там, наверное, нужны вот такие вот упражнения. Некоторые здесь упражнения, они совершенно конкретного практического такого порядка. То есть описаны ситуации, и вас просят объяснить, допустим, как вы считаете, как этот поступил, как бы вы поступили. Вот. Вас просят разобраться с такими очень конкретными, практическими, иногда там боевыми ситуациями, назовем их так, да. И хорошо бы уже не думать. Долго хотя бы, долго не думать. Почему? Потому что с некоторыми вещами, я считаю, что молодой лейтенант, если мы сейчас про них говорим, он должен бы определиться еще в военном училище. И вот те ситуации, те вопросы, которые описаны в упражнениях, этому очень способствуют, очень способствуют. Ну, авторы предупреждают, что это вот в качестве ознакомления, и чтобы совсем на гражданскую публику чего-то там не выкладывать, совсем все подряд. Вот даны вот такие, которые, в общем-то, ну, всем в качестве примера и какой-то такой внутренней практики, всем хорошо вот так задаться и подумать. Ну да, на некоторые я бы еще предложил засечь секундомер, как долго вы будете думать, а потом уже долго подумать, честно вы ответили, либо на самом деле, что галочку поставили, а не дай бог такая ситуация, и вы опять начнете долго думать, а времени нет. В общем, практикумы это хорошо, и я считаю, что раз автор, они хитрые, эти авторы, они такие хитрые, ну, наверное, им нельзя. Почему? Потому что здесь написано, мы, видите, мы, группа лиц, предварительно поздоровавшись, напечатали в издательстве Солида вот эту вот книжку. Вот. Но учитывая, что я кое-где рылся в роликах по поводу ветра, и там было тоже, вот посмотрите на нашу психологиню, вот это, я понимаю, что, наверное, вторую часть вот эта психологиня и писала. Я уж не помню, как ее зовут, потому что ролик я смотрел один раз, еще тогда, вот, ну и не помню, короче. Но там была представлена барышня, которая, судя по тому, что здесь написано, лет 10 непосредственно работала вот с такими подразделениями, которые 100% выполняют суровые боевые задачи. Так вот, раз сюда они допустили в открытую печать какие-то уроки, упражнения, я для себя сделал вывод. В общем-то, честно поотвечать на эти вопросы должны, наверное, все мужчины. Потому что те, которые понабрали себе оружие, те, которые вот где-то там что-то вот, как говорится, без приказа выполняют свой долг патриотически, тоже было бы неплохо им это пройти. Я думаю, только плюс от этого. По надпись, которая у меня здесь в рамочке в правом углу я себе сделал, я написал всем воспитателям. То есть людям, которые так или иначе занимаются воспитательной подготовкой, какой-то там патриотической, воспитательной, культурно-воспитательной, то есть все имеющие доступ к чужим, так сказать, умам и душам, а тем более, если это умы и души наших будущих поколений, я всех призываю к самообразованию, прочесть все 4 книги. Хуже не будет, будет только лучше. Вот. Ну, а теперь, чтобы еще что-то по минимуму сказать, я вот пройдусь по содержанию. Долгое вступление. Вы, кто читал, уже знаете. Кто не читал, уже слышали, что я говорил в книгах, что вот тут есть там до того, как читать предисловие, есть вместо предисловия, есть еще одно предисловие. Ну, в общем, до того, как начнется часть первая, тут есть 3 статьи. Они написаны по делу, так сказать. Это как, наверное, подушка безопасности, чтобы всех подготовить к той информации, которая будет дальше. С одной стороны, вроде ничего такого сверхъестественного, с другой стороны, если вы не готовы к психологическим ударам, к истязаниям психики, а истязания могут быть только в одном случае, если вы по-честному допустите эти истязания, чтобы по-честному как бы разобраться для начала с собой, значит, синдром дельфинария, шкала лжи. Это очень интересно, но я вам про это ничего не скажу. Есть такая на 61-й, называется «Думай». Почему я про нее говорю, да? Почему? Вот, потому что вот это слово, оно, честно говоря, меня тоже уже, честно, поддостало, подзапилило.
И в свое время думай, я парился вопросом, что такое хорошо подумать? Что? Сидеть, морщить лоб до состояния головной боли, там, или там 5 часов ты хорошо думаешь, а 1 час это ты нехорошо думаешь. Вот что такое, что думай-то, вот это вот, думай. Прежде чем что-то хорошо сделать, хорошо подумай, что ты будешь делать, да? Вот. Поэтому вопрос думания, из какого момента им истязать, допустим, молодое поколение, там, с 10 лет, с 12, да, что ты им говоришь, думай, и они действительно как-то вот так вот сядут и начнут что-то там с чем-то анализировать, складывать чего-то там, понимаете, нет? Потому что то, что в школе они решают задачи, они это пока с думой не осознают. Это надо вот что-то сделать, чтобы взять с полки пирожок, чтобы от тебя отстали. Вот, поэтому с вопросом думания у нашего молодого поколения, как у всех, на определенном этапе никак. Вот. Ну а здесь я вам вот прочитаю одну штуку. Думать человек перестает в 2 случаях. Когда очень сильно занят и не имеет даже минуты вздохнуть свободно, и когда не взращивает в себе потребностей, находящихся чуть выше базовых. Еда, сон, секс. Точка. Вот. Как шутили у нас в армии, люди, чья жизнь описывается глаголами на «ать». Пожрать, поспать, посрать и поебать. Вот. Ну, как индусы говорят, все на уровне нижней, там, 1 чакры, да, вот они так существуют, и вот там все нормально. Соответственно, это не единственное место, которое я тут подчеркивал. Ну и чтобы вы поняли, не буду вам сейчас ничего тут показывать, немаловажный момент. Это о том, что дальше будет интересней. Тут хорошо поднята тема, вот как одна статья так и называется, «Только для же». Вот, естественно, кто-то сначала думает про женщин, кто-то с суровым лицом подумает, что про жертву. Вот. Ну, на самом деле, эти оба же тут перекликаются и накликаются, и сверху накладывается и так далее. Поднята тема вот этого, как там, во Франции ухнуло, все поставили свечки, поменяли аватарки. Вот, психологическая подоплека этих поступков и так далее, и так далее. Следующим важным моментом первой части является описание вопроса принятия решений. Ну, я чиркаю, потому что вот лучше так запоминаю, соображаю. Люди с ружьем, они должны, может быть, всего лишь одно решение принять в жизни, но какое-то они должны принять. Всякие военно, околовоенно, полувоенные, ну и вообще по жизни принятие решений – это очень интересно. Остальное не буду рассказывать, потому что сразу хочется начать просто сесть и на камеру читать, и я сдерживаю себя. Собственно, практикум он идет и по 1-й, и по 2-й части. Вот. Но 2-я часть потом заканчивается. Там есть практикум, как говорится, и с картинками, и есть там, с большими вопросами, с таблицами. Там. То есть для людей специфической, допустим, военной профессии он вообще как бы пойдет в струю. Там прям вот такая конкретная помощь, как, с чем и во что нужно разобраться, пока ты решаешь военные свои вопросы, проблемы, готовишься, с кем идти в разведку или ни с кем не идти, как к этому психологически быть готовым. Ну и, соответственно, несколько упражнений, точнее даже не упражнений, а таких неких домашних заданий. Знаете, как говорят, я подготовился, я сделал все домашние задания. Так вот, тут тоже некие такие домашние задания для людей, которые выполняют специальные задачи, несут службу и так далее. Картинки есть, я вам сказал, да, они тут есть, но я вам не покажу. Я вам только скажу для затравки, что есть картинки черно-белые, а есть все как положено, как для девчонок, цветные. Больше не покажу. Вот. И все как надо, все к упражнениям, все интересно. Итак, раз авторы уже проговорились, что есть еще другие упражнения, там даны названия, даже суровые названия суровых упражнений, там, но это все для ниндзей, которые служат и так далее. Вот. Эту книгу можно считать таким очень адекватным первым приближением. Помните, я вам про приближение рассказывал? Просто посмотреть на звезды и через какой-нибудь бинокль. Худо-бедно через бинокль все-таки ближе, как-то четче и понятнее, да? Вот. Не буду говорить, через какой бинокль, с каким кратным увеличением вот это приближение, но на сегодняшний день, наверное, это такое первое
такое внятное приближение вот к этой вот психологии личной безопасности. Причем невзирая, где это, в местах, так сказать, военных конфликтов или вообще по жизни, да. Это главный вопрос. Многие вещи нужно для себя очень четко и внятно решить до того, как что-то происходит. А это опять, помните, глава «Думай», это надо над собой подумать. Над собой подумать. И если вы где-то там для себя занимаетесь, это надо как-то вот по этому думанию, какую-то практику немного прокатать, как-то вот, чтобы из головы в тело как-то дорога натопталась такая, знаете, связь голова-тело, мышцы, чтобы вот это вот как-то вот накаталось. Это вот тоже интересные есть примеры. Давайте, говорит, будем доставать и досылать и стрелять. А если мы уже будем иметь там, а привычка осталась, и там вроде патрон есть, они дергают, зачем? В общем, получается только хуже. Почему? Ну, потому что тоже какие-то автоматизмы срабатывают. Поэтому приближение есть по чем работать, есть направление. Ну, кому дальше захочется с ними знакомиться непосредственно, можно и с ними лично знакомиться, и что-то там у них учиться, наверное. Вот, у кого тем более возможности есть и желание большое, все это вкупе. Вот. Но как первое приближение, это отличная книга. И вот первые мысли, которые у меня были, ну вот смотрите, вот они сделали такие упражнения, у них есть еще какие-то. А ведь, наверное, некие такие практикумы, причем, возможно, не только теоретические для внутренней работы, но и практикумы каких-то элементарных вещей, возможно, и практически можно было бы расписать и для тех же военных училищ. Там. Представьте, да, как вот раньше в советское время 3 недели в военном училище учатся, на 4-ю неделю едут на полигон в поля. Все, потом вернулись опять, 3 недели учатся, 4-я в поля. И вот представьте, что психология военная, сейчас вот ее кто вспоминает, как это, что это, какого цвета этот вообще учебничек был темно-синий, там, понимаете, кто-то помнит его вообще или нет. А оно было бы практическое. Насколько это было бы действительно соединение, насколько, какая бы это была помощь тому лейтенанту. А раз специалисты есть, значит, они могли бы раскатать эти всякие практикумы и для, условно говоря, там, летчиков, и для пехотинцев, и сделать какой-то один базовый с некими ответвлениями, там, и для ниндзя, и для разведчиков. И... Ну, это было бы, конечно, большое подспорье, об этом стоит, конечно, думать. И если у авторов есть какие-то выходы, я считаю, что им надо как-то вот эту тему, не знаю уже как там, и в МО, и во всякие остальные направления. Вот, думаю, будет лучше, хуже не будет от того, что там просто синий учебник, либо будет синий учебник, к нему какой-то черный учебник и какой-то расписанный практикум, который люди будут и обсуждать, и т.т. и будут специально... Сразу появятся психологи, которые потом могут и работать с пехотой, которая где-то бегала, надо с ней работать, там, постсиндром и все. Ну, это сразу толкнет, как говорится, к большой правильной работе. Вот. А так... Всем воспитателям, всем, кто работает с людьми, в патриотической теме, да, ну или всяким психологам на должностям, будет только лучше. Видите, мне, как человеку, который занимается патриотической работой, так сказать, с детьми и подростками, да, вот, я вижу для себя в этом подспорье. А те, кто, как говорится, выполняет долг без приказа, особенно в каких-нибудь странах с горячим политическим климатом, но я думаю, им это только вообще в плюс. На этом, наверное, собственно, все. Иначе начну просто читать, а мы так не договаривались. Если это видео вам понравилось, ставьте лайки, дальше вы знаете, подписывайтесь на канал. И до новых встреч!